Друзья, добрый день! Сегодня предлагаю испечь вкусную сдобную гату. В этом рецепте много начинки и вкусное ароматное тесто. Для начала смешиваю теплое молоко, сахар, сухие дрожжи и муку. Все хорошо перемешиваю венчиком и оставляю в теплом месте до активации дрожжей. В большой миске вбиваю венчиком 3 яйца и соль. Затем добавляю сахар, обычный и ванильный, и еще раз хорошо взбиваю. Добавляю подошедшую опару и перемешиваю. Сливочное масло нужно достать из холодильника за 2-3 часа, чтобы оно стало совсем мягким, буквально как крем. Аккуратно вношу его в тесто, сначала лопаткой, а затем венчиком. И начинаю добавлять муку. Добавляю муку в 2-3 этапа, каждый раз перемешивая до полного увлажнения. Когда вымешивать тесто лопаткой становится неудобно, начинаю вымешивать руками, а затем переношу тесто на рабочую поверхность, которую немного припыляю мукой. Но больше муки я добавлять не буду, этого достаточно. Тесто очень маслянистое, послушное и с ним легко работать. Вымешивать такое тесто нужно очень хорошо, у меня на это уходит примерно 10 минут. Миску смазываю небольшим количеством оливкового масла. Перекладываю туда тесто и накрываю пленкой. Оставляю подняться в теплом месте. Начинку для гаты в Армении называют хорис. Такую начинку я делаю исключительно с топленым маслом. Деревянной лопаткой перетираю топленое масло и сахар, затем добавляю муку. И все хорошо перетираю руками. Правильная начинка должна очень легко собираться в комок и также легко разрушаться. Количество ингредиентов я, как всегда, оставлю в описании к видео. Подошедшее тесто выкладываю на рабочую поверхность и делю на 5 частей. Каждую часть подкатываю в колобок и оставляю под пленкой. Дополнительно муку я больше не использую. Через 15 минут начинаю раскатывать гату. Сначала слегка раскрываю руками, затем использую скалку. Мне нужно раскатать круг толщиной примерно 5-7 мм. Смазываю центр круга растопленным сливочным маслом. На края не захожу, смазываю только там, где будет начинка. Выкладываю начинку, которую я предварительно разделила на 5 частей. Получается примерно по 200 грамм. Аккуратно начинаю собирать края складками. Когда тесто хорошо собрано, еще раз все закрепляю и слегка придавливаю. Переворачиваю. Сначала распластываю еще раз руками, а затем беру скалку. Скалкой нужно работать очень аккуратно, чтобы воздух, который остался внутри гаты, не порвал тесто. Толщина лепешек получается чуть больше сантиметра. Перемешиваю один желток и небольшое количество молока и смазываю гату. Смазывать я буду 2 раза с промежутком в 5 минут. Затем вилкой наношу традиционный узор. Теперь в каждом ромбике делаю по 2 прокола вилкой. Отправляю гату в духовку, разогретую до 180 градусов. Выпекать нужно до красивой румяной корочки. И сразу же начинаю формировать оставшуюся гату. Сформированное тесто очень важно раскатывать по лицевой стороне. Так гата не порвется и будет красивой. Готовые изделия я выкладываю на решетку до полного остывания. На мой взгляд, гата получилась просто замечательная. Посмотрите на нее в разрезе.
Там очень много начинки. За счет большого количества сахара такая гата может долго храниться. Правда, мы ее никогда не храним, съедается она буквально за 2-3 дня. Еще раз покажу вам разрез. Спасибо вам, что досмотрели до конца. Желаю вам хорошего дня и вкусной еды.